Здравствуйте, мои дорогие. Вот очередное стихотворение называется «Парень». Разухабистой дорогой по распутице пройду, молодой и непутевый, первый парень я в роду. Все смогу и все сумею, так сошлось один в семье. На работу я вспотею, а в закат приду к тебе. Хороводы на гулянье, песни, пляски, благодать, так и теплится внимание, коль посмотришь ты опять. Чернобровая, как в сказке, что принцесса из-за гор. Посмотрю в бездонные глазки, ляжет песней разговор. Ты смутишься, щеки краской, пряча шалью обернешь, ну а взгляд с душевной лаской от меня не отойдешь. Эх, родимая сторонка, видно, время грез пришло. Как же нравится девчонка, знает это все село. Впору сватов ко порогу засылать, как говорят, ну а сердце жмет тревога, да и щеки вновь горят. Что родители ответят, как свинцом да на порог, только звезды ярче светят, чтобы не было тревог. Спасибо.